свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Сегодня мне, когда я ехал, когда я проснулся, мне просто вспоминались слова Давида. Слова Давида, что «С раннего утра ищу Тебя, Господи». И пастор проповедует последние эти воскресные служения любви Божией. Это напоминает также местописание песни песней, где невеста, она ищет и ожидает своего жениха. Это образ церковь, которая ожидает нашего Господа Иисуса Христа. Аминь. И смотрите, Давид, он говорит: «С раннего утра ищу Тебя». Поймите, он прилагает усилия, он прилагает все свое естество, чтобы найти его, потому что он знает, что только в его присутствии мы можем найти то, что ищем мы, что ищет этот мир, что ищет каждый. Потому что Бог, Он создал каждого из нас. И поэтому, когда мы приходим на это место, прошла неделя. Я не знаю, что каждый из вас делал в течение этой недели. Работал, занимался спортом, занимался семьей. Но Давид, он говорил: «Возрадовался я, когда сказали мне: пойдем в дом Господень». И когда мы приходим на это место, я понимаю, почему мы вначале молимся, почему мы прославляем Господа. Потому что написано, что Бог, Он живет в славословии народа своего. То есть, когда мы славим Его, когда мы благодарим Его, Он говорит: «Я прихожу на это место, где собраны мои дети и где прославляют имя Его». Я не знаю, это написано в Библии. Это практикуем мы, это есть в нашей жизни. И я как музыкант, я знаю, что когда нужно прийти, вот ребята приходят, они настраивают гитару. Потому что она иногда бывает расстроена. И также мы приходим за неделю, может быть, наше сердце где-то немножко отклонилось от искания Господа. И когда мы молимся перед служением, когда мы поклоняемся Господу, и как Давид, он говорит: «С раннего утра ищу». Слава Богу, как слава Богу, мы не с раннего утра здесь, у нас есть время проснуться, одеться, приготовить наши сердца. И когда мы приходим на это место, нам также нужно настроить наше сердце на Божью волну. Наши мысли, слова, дела, чтобы они пришли в согласие для того, чтобы искать Господа. И поэтому сейчас мы будем молиться, мы будем прославлять Господа. Я просто говорю, чтобы вы настроили ваши сердца для Господа. Кто-то уже пришел с ожиданием, кто-то уже помолился с утра и так далее, но это и есть Дом Божий, где Бог сказал, Он будет приходить. Он будет приходить, когда Его славословят, когда Его ищут. Он сказал: «Я буду отзываться, потому что Ты моя церковь». Он назвал нас своей церковью. И Он придет обратно за нами, за своей церковью, за своей невестой, которую Он любит. Аминь. И сейчас просто скажи соседу: Бог любит тебя. И Он что-то приготовил сегодня. Настрой свое сердце сейчас на волну искания Господа. Настрой свою волну на искание Господа. И ты обязательно сегодня его найдешь. И ты не уйдешь отсюда пустым. Аминь. Господь, мы благодарим. Давайте начнем молиться и прославлять Господа. Господь, мы благодарим Тебя. Мы славим и прославляем Твое святое имя. Господь, мы благодарны Тебе. Мы благодарим Тебя, Боже Святый. Спасибо Тебе за Сына Твоего. Мы благодарим, что Ты явил в Нем свою любовь, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты умер, Господь, и воскрес, чтобы каждый из нас мог наследовать спасение, жизнь в Тебе, Господь. И мы, Господь, сейчас просто просим Тебя, Дух Святой, настрой наши сердца, чтобы славить Господа, чтобы прославлять во имя Иисуса Христа. Господь, нам нужна любовь Твоя.
Нам нужна Твоя любовь, потому что часто наша любовь, она заканчивается на нас же, Господь. Но мы движимы, мы живем, мы идем только благодаря Твоей милости и любви, Господь. Господь, мы здесь стоим на этом месте только благодаря Твоей милости и любви, только благодаря Твоему Сыну, Господь. Господь, мы благодарим Тебя, что наше имя, оно записано в книге жизни, и это дар. Это дар Твоей любви, Господь, через Сына Твоего, Господи. Во имя Иисуса Христа Ты говоришь, ищите горнего, ищите горнего, ищите горнего, то есть то, что от Тебя, Господь. Помоги нам сегодня, Господь, и сегодня, и завтра, Господь. Ты называешь наш орлами, что надеющийся на Тебя, он поднимет крылья и поднимет крылья и не устанет и не утомится. Во имя Иисуса Христа. Господь, дьявол часто просто пытается воровать надежду, но вот опять не получилось. Опять Бог не ответил на молитву. Опять ты видишь, что Он не слышит тебя или еще что-то. Его цель просто своровать эту надежду. Но, Господь, Ты обогащаешь всякой надеждой в Духе Святом. Когда мы приходим в Твой дом, когда мы, Господь, говорим, вот они мы, Ты говоришь, вот Он я. Господь, и мы просим Тебя, наполни сейчас, кому сейчас нужна надежда, кому нужно подкрепление, Господь. Потому что надежда – это есть мост к вере. Это есть мост, который соединяет наше сердце и ведет к вере, Господь. А вера, она уверенность в невидимом ожидании осуществляемого. И обязательно оно сбудется во имя Иисуса Христа. Просто, Господь, часто не надо много слов, Господь. Мы говорим просто... Скажи сейчас в своем сердце: Отец, я люблю Тебя. Отец, я люблю Тебя. Я люблю Тебя и говорю спасибо Тебе. То, что я здесь, на этом месте. У Тебя есть цель. Что-то дать сегодня мне. Господь, я благодарю, что Ты взамен часто ничего не требуешь, что у Тебя Твоя любовь совершенная, которая отдает. И мы благодарны Тебе, Господь, за все. И пусть Твой Дух Святой сейчас будет на этом месте. Приди Духом Твоим Святой силой. Мы нуждаемся в обновлении постоянно, Господь. Кто сейчас пустой, Господь, наполни. Наполни силой, наполни, Господь, верой, надеждой, любовью, Господи. Только в Тебе источники, Господь. Ты един Бог, Господь. Только в Тебе источники, и только в Тебе, Господь, это слава Твое присутствие, Господь. И мы благодарим Тебя, Боже Святый. Папа, мы нуждаемся в Тебе. Отец Небесный, мы нуждаемся в Тебе. Твоя невеста нуждается в Тебе, Господь. Да, Господь, Ты чудесный, Ты благословенный, Господь. И мы говорим Тебе спасибо. На этом месте мы ищем Тебя, Господь. И Ты говоришь, входите во дворы Его со славословием. И мы славим и благодарим Тебя, Господь. Мы прославляем за Твое величие, Господь, что нет подобных, как Ты, Господь. Ты был, Ты есть, Господь, и вновь грядешь, Господь, во имя Иисуса Христа, ибо только Ты один достоин. И мы благодарны Тебе, Боже Святый, за Твою любовь. Мы благодарны Тебе за этот город, Господь, за каждый район, за каждую улицу, за каждую церковь, где проходит сейчас служение, Господь, и прославляется Твое имя, Господи, во имя Иисуса Христа. Мы благодарим, Господь, и мы благословляем этот день. Мы благословляем во имя Иисуса Христа. Благословляем каждый район, каждого служителя, каждую поместную церковь, Господь. Мы благословляем начальство этого города. И мы говорим в духовном мире во имя Иисуса Христа, что Иисус Господь. Иисус Господь над этой территорией. Господь, мы сейчас просто в духе видим каждую улицу, где мы живем, каждого соседа во имя Иисуса Христа. И мы говорим, нету какой-то лжи, суеты в этом не. Но этот день да будет посвящен и прославляться в этом не будет Господь во имя Иисуса Христа. И мы, Господь, приносим наши сердца сегодня Тебе. Господь, приносим наши сердца, чтобы войти во святое святых. В этом сокровенное, там, где мы познаем Тебя. Господи, мы как дети дальше учимся познавать нашего Папу, нашего Отца, нашего Господа, нашего Эль-Шадая, Аданая. Господь, мы благодарим Тебя за все. И Дух Святой, открой нам еще больше сердца Бога Отца,
Открой и веди нас в то место, там, где мы любимы, там, где мы нужны, Господь, там, где никогда не будем отвергнуты, Господь, там, где мы находим силу, Господь, подниматься с колен, Господь, и идти дальше, Господь. Во имя Иисуса Христа. Отец, Ты великий. Ты благословенный, Боже Святый, мы благодарны Тебе, что Ты открылся нам, Ты дал чуть-чуть познать Твою любовь, Твое намерение о нас, Господь, в нашей жизни. И это чуть-чуть, оно настолько наполняло наши жизни, что мы до сих пор идем за Тобой, Господь. Ибо написано, что откроется, вы не знаете, но откроется, Господь. И я в восторге и в трепете, Господь, что Ты будешь открывать церкви Твоей, что Ты будешь открывать, Господь, в наших семьях, Господь, в нашей молодежи, в наших жизнях, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы благодарны Тебе, Боже Святый. Мы величаем и прославляем Тебя. И, Господь, будь прославлен. Да будешь Ты достоин той хвалы, которой Ты достоин, Боже. Во имя Иисуса мы благодарны за Твою святую кровь. Мы покрываем кровью Иисуса Христа наш разум, волю, чувства, эмоции. Господь, только, Господь, очищенная Твоей святой кровью может быть прийти, Господь, к престолу Твоему благодати, Господь. А мы говорим, вот они наши сердца. Двигайся через нас, говори в нас, Господь. Мы благословляем каждое служение. Мы благословляем сегодня слово пастора. Мы благословляем слово пастора, Господи, чтобы Ты открыл, Господь. Чтобы оно действительно растворилось верой, Господь. И чувствовало себя полноправным хозяином в нашем сердце, Господь. Чтобы оно руководило нами, Господь, и приносило жизнь. Потому что Твое слово, оно приносит только жизнь. Во имя Иисуса Христа. И мы благодарны Тебе, Господь. Давайте протянем руки к группе прославления. Господь, мы благодарим Тебя за эту группу прославления. И мы просим, наполни сейчас Духом. Наполни Духом, чтобы они привели нас, Господь. Чтобы мы могли вместе идти, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы связываем сейчас всякий страх. Мы связываем во имя Иисуса Христа всякую суету. Но, Боже, помажь их голоса. Помажь, Господь, руки. Помажь их сердца, Господь, чтобы действительно Твое, Господь, помазание, оно двигалось во имя Иисуса Христа. Мы благодарим Тебя, Господь, сегодня. Благослови детское, благослови, Господь, молодежное. Благослови, Господь, чтобы действительно Твоя воля, она сегодня совершилась во имя Иисуса Христа. А мы благодарны Тебе за все. Иисус, вначале Ты был Словом, со Всевышним был одно, и слава скрытая в творении в Тебе явилась наш Христос. Твое имя прекрасно, Бог, Твое имя прекрасно, Бог, Ты Царь мой Иисус Христос. Твое имя прекрасно, Бог, ни с чем не сравнить Его. Твое имя прекрасно, Бог Иисус, Господь мой. Мечтал Ты вечности быть с нами, Иисус, Ты сам спустился к нам. Твоя любовь покрыла грех мой, теперь мы вместе навсегда. Твое имя чудесно, Бог, Твое имя чудесно, Бог, Ты Царь мой Иисус Христос. Твое имя чудесно, Бог, ни с чем не сравнить Его. Твое имя чудесно, Бог Иисус, Господь мой. Твое имя чудесно, Бог Иисус, Господь мой. Превыше всего имени, превыше всех имен,
воскрес Ты, нет больше завесы, заставил умолкнуть грех и смерть. Триумф одержал Ты, и к жизни восстал вновь, не заглушить хвалы небес. Все вместе скажем: Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и во веки, брат Господь. Твоя, Бог, все царство, Твоя, Бог, вся слава, Твое имя превыше всех имен. В Твоем имени сила, Бог, в Твоем имени сила, Бог. Ты царь мой, Иисус Христос. В Твоем имени сила, Бог, Ему покорится все. В Твоем имени сила, Бог, Иисус, Господь мой. Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и во веки, брат Господь. Твое, Бог, все царство, Твоя, Бог, вся слава, Твое имя превыше всех имен. Нет тебе равных, тебе нет подобных, сейчас и во веки, брат Господь. Твое, Бог, все царство, Твоя, Бог, вся слава, Твое имя превыше всех имен. Превыше всех имен. Мы славим Тебя, наш Иисус. Ты победитель, Ты целитель, верный Слову Своему. Мы славим Тебя, Господь. О, мы славим Тебя, Господь. Ты воскрес из мертвых, Господь, чтобы дать нам жизнь вечную, Отец. Нет больше завес между нами, Господь, и Тобой. Ты открыл нам дверь, Господь, через Иисуса Христа, Господь. Мы принимаем Тебя в наши сердца прямо сейчас, Господь. Нет тебе равных, Тебе нет подобных, сейчас и во веки, славь, Господь. Твое, Бог, все царство, Твоя, Бог, вся слава, Твое имя превыше всех имен. You have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Аллилуйя. Аллилуйя. Мы славим Тебя, Господь. Твое имя прекрасно, Бог. О, вся слава Тебе, Господь.
Благодарим Тебя, Иисус. Прославляем Тебя, Господь. Nous t'adorons, Seigneur. Спасибо за Твое присутствие среди нас. Merci pour ta présence au milieu de Да, nous. Господь, Ты здесь. Oui, Seigneur, tu es parmi nous. Ты истинен. Tu es vérité. Ты Бог, для которого все возможно. Tu es le Dieu pour qui tout est possible. Благодарим, Господь, за Твою любовь. Nous te remercions pour ton amour. Благодарим, Господь, за Твое присутствие среди Nous нас. te remercions pour ta présence parmi nous. Благодарим, что страх разрушен. Nous te remercions parce que la peur est détruite. Потому что Библия говорит нам, что любовь побеждает страх. La Bible déclare que l'amour détruit à la victoire sur la crainte, sur la peur. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим, Nous te что remercions мы можем ходить в Твоей любви. que nous pouvons marcher dans ton amour. Мы можем жить в Твоей любви. Nous pouvons vivre dans ton amour. И, Господь, мы можем наслаждаться, Господь, Твоим Et присутствием. Seigneur, nous pouvons bénéficier et marcher et demeurer dans ta présence. Любим Тебя, Nous Иисус. t'aimons, Jésus. Да, Господь Иисус. Oui, Seigneur Ты Jésus. все для нас. Ты Господь, это- Ты самый важный, Господь, в моей жизни. Seigneur, tu es celui qui est plus important dans ma vie. Господи, я благодарю Тебя. Seigneur, je te remercie. Я благодарю Тебя. Je te remercie, Нету Seigneur. дороже Тебя, Господь. Personne n'est plus élevé Нету que toi. ценнее Тебя, Il Господь. n'y a pas une personne Нету plus valeureuse que toi. превосходнее Тебя, Il Господь n'y a pas quelque Иисус. chose qui te dépasse. Благодарю Тебя, Je Господь te Иисус. remercie. О, мы благословляем имя Твое на Oh, этом nous месте. bénissons ton nom dans cet Мы endroit. благословляем друг друга на этом Nous месте. bénissons les uns les autres dans cet Господь, пусть endroit. Твоя любовь, она просто покрывает нас. Seigneur, que ton amour nous enveloppe Пусть Твоя благодать действует на этом et месте. que ta grâce agit dans cet endroit. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Аллилуйя. Dieu. Alléluia. Слава Богу. Прославление большое спасибо. Un grand Просто merci. присаживайтесь, пусть Бог нас благословит всех. Asseyez-vous, que le Слава Seigneur nous Богу. bénisse Спасибо. tous. День добрый, драгоценные братья и сестры. Bonjour, chers frères et sœurs. Я рад всех вас приветствовать на этом месте, Je suis très content de vous saluer dans cet endroit потому что мы в Доме Божьем. parce que nous sommes dans la maison de Dieu. Дом Божий – это дом радости. La maison de Dieu, c'est la maison de joie. Дом Божий – это то место, где на самом деле каждый, никто не чужой. La maison de Dieu est la maison là où tout un chacun se trouve chez lui. Il n'est pas étranger. Нету чужого здесь. Il n'y a personne d'étranger parmi Дом nous. Божий – это то место, где мы все являемся своими. Et la maison de Dieu, c'est un endroit là où nous tous, nous sommes les siens. И Бог также наш. Et Dieu est également notre. Аминь. Amen. А мы Его. Et nous, nous l'appartenons. Аминь. Amen. Поэтому это большая радость. Voilà pourquoi c'est une grande joie. Поэтому все, независимо от того, что ты, возможно, среди недели проходил, Peu importe ce que tu as passé au travers de la semaine, возможно, были очень хорошие события, certainement il y avait eu des bonnes choses qui sont passées avec toi. возможно, тоже не очень хорошие события. Certainement il n'y a pas eu également pas de bonnes choses. Но я хочу сказать одно. Mais je vais te dire une chose. Бог не перестал тебя любить. Dieu ne s'est pas arrêté de t'aimer, il continue à t'aimer. Аминь. Amen. Независимо от того, что ты проходил, что ты переживал, или же что ты сделал, или же по-другому, что ты натворил, Бог не перестал тебя любить. Peu importe au travers de quelle situation tu es passé, au travers des situations que tu as fait ou bien de mauvaises choses, Dieu n'a pas arrêté de t'aimer. Аминь. Amen. Потому что Он есть любовь. Parce qu'il est amour. И если вы заметили, мы уже какое-то, это 4-е собрание, Et si vous avez remarqué, ça fait déjà le 4e culte который я проповедую о любви Божьей. et que je prêche sur l'amour de Dieu. На самом деле это важная тема. En réalité, c'est un thème important. Но если вы очень внимательны, проповедуя на эту тему, я также показываю другие вещи только на фоне Божьей любви. Et si vous avez été attentif, vous avez remarqué, quand j'ai prêché sur ce thème, j'ai montré beaucoup de choses sur le fond de l'amour de Dieu. Потому что
это именно таким образом нам нужно рассматривать наши взаимоотношения с Богом. Et c'est de cette façon que nous devons voir notre relation avec Dieu. Мы всегда должны это рассматривать через призму любви Божьей. Nous devons toujours le voir au travers du prisme de l'amour de Dieu. Потому что Бог есть любовь. Parce que Dieu est amour. Бог прежде всего любовь. Avant tout, Dieu est amour. И мир, Le monde, в котором мы находимся, и Dans lequel nous nous дьявол trouvons. или же обстоятельства diable ou bien les circonstances хотят нарисовать нам другую картину о нашем Боге. veulent nous dessiner une autre image de notre Dieu. Они хотят показать нам, что Бог не таков, как вы его себе представляете. Il veut nous montrer que Dieu n'est pas celui comme vous le montrez. Но, знаете, самый надежный источник, откуда мы можем знать о нашем Боге, La grande source que nous pouvons connaître notre Dieu, это не то, что люди говорят. c'est pas ce que les gens disent, Это не то, что обстоятельства могут мне говорить. c'est pas ce que les circonstances ou bien les situations me disent. Самый важный источник, который мне может говорить о моем Боге, La plus grande et la plus importante source qui peut me parler de Dieu, это Библия. c'est la Bible. Амен. Amen. Потому что Библия открывает сущность Бога. Parce que la Bible ouvre la nature de Dieu. Библия открывает сущность нашего Бога. La Bible ouvre la nature de notre Dieu. Библия раскрывает La Bible révèle и показывает тебе, et elle te montre и показывает мне, et elle me montre кто такой Бог. qui est Dieu. Показывает его качество. Montre ses qualités. Поэтому Voilà pourquoi у тебя и у меня есть выбор всегда. toi et moi nous avons toujours le choix. У нас есть две картины о Боге. Nous avons deux images de Dieu. Картина, которая показывает нам Бога, как этот мир его рисует, L'image qui nous montre Dieu comment le monde est en train de le dessiner. и другая картина, Et l'autre image которая показывает нам уже, исходя из Библии, кто Бог и каков Он. et c'est l'image qui nous est décrite de la Bible qui montre qui est Dieu et comment il est. И на этом этапе Et à cette étape, Бог Dieu не вмешивается в нашем выборе. Dieu ne vient pas rentrer dans notre choix. Потому что нам предоставлены обе картины. Et il nous a été donné les deux images. И мы выбираем, в какого Бога мы верим. Et nous faisons le choix dans quel Dieu nous allons croire. Когда Моисей Quand Moïse, был послан Богом к фараону, quand il a été envoyé par Dieu chez Pharaon, и Моисей сказал Богу, ну, извини, я туда поеду, а каков Бог? Меня спросят, что я им отвечу? Moïse a dit à Dieu, j'irai là-bas, on va me poser la question, quel Dieu, qui t'a envoyé, qu'est-ce que je dirais? И он сказал, скажи имя мое, я есмь. Dis-leur que je suis celui qui suis. Амен. Аминь. Я есмь. Je suis. Значит, я есть, Бог является я есмь. То есть, я есть для тебя, какого ты думаешь, что я есть. Ce qui veut dire que Dieu est, il dit, je suis celui que tu penses que je suis pour toi. Поэтому, если ты рассматриваешь своего Бога как злого дядю, который только сидит с палкой, только ждет, кого бы по голове как дать. Voilà pourquoi si tu remarques ou bien tu as la conception de ton Dieu comme un tonton qui est méchant, qui a un bâton, qui cherche sur qui frapper s'il fait une erreur, то поверь, что ты получишь много таких. et crois-moi que tu vas recevoir beaucoup de ce genre. Даже не от него, потому что ты же веришь, что он дает. Même pas de sa part, puisque tu crois que c'est lui qui tape, c'est lui qui Но frappe. если ты веришь, что Бог твой, Et si tu crois que ton Dieu он любящий Отец, est le Père qui aime, о нем он говорит о себе, Иисус говорит, de lui, Jésus disait, если вы si vous, земные родители, les pères terrestres, вы имеете даяние доброе, то есть вы имеете добрые дела для ваших детей. vous avez des bonnes choses, des bonnes œuvres, des bonnes choses que vous donnez à vos enfants.
To yesi ribiono prosit chleba tini de shemu kamen. Si l'enfant te demande le pain, tu ne lui donnes pas la pierre. Ils sont prosit tini de shemu zimeiv mesta etava. Si tu demandes quelque chose, tu ne lui donnes pas le serpent à la place de ce qu'il a To demandé. namunoga bolshe luche ivuishe vasbog. À plus forte raison, votre Dieu qui est au-dessus. Amen. Amen. Dus neugele mui mojembut dabreye boga. Est-ce que nous pouvons être plus gentils que Dieu? Niet. Non. Bog dobro. Dieu est bon et gentil. Bogr prekrasen. Dieu est E merveilleux. поэтому мое желание, и не просто мое желание, но то, что, как я хочу вам открыть Библию в таком ракурсе, чтобы вы видели, что Бог любит вас. Voilà pourquoi mon désir, pas juste mon désir, je veux vous ouvrir la Bible à ce que vous compreniez que Dieu vous aime. И Бог любит меня также. Et Dieu m'aime également. Но не только вас, Pas juste я же vous là. тоже здесь. Moi aussi, je suis ici. Амен. Amen. Вас, извините, я Pas тоже juste здесь. vous, moi aussi, je suis Амен. là. Амен. Amen. И я скажу еще больше. Et je dirais encore plus. Бог любит Даниэла. Dieu aime Daniel. Скажите, кто такой Даниэль? Вы Причем знаете, тут Даниэль? Даниэль? А у нас есть брат Даниэль здесь. Et nous avons un frère Daniel avec nous. Среди нас есть наши драгоценные гости. Nous avons notre cher invité parmi nous. Они гости чисто потому, что они сейчас в Торонто живут. Ce Вообще-то sont наши. des invités parce qu'ils habitent à Toronto, mais sinon ce sont les nôtres. Амен. Amen. И я хочу пригласить здесь Миша и Евелина, пожалуйста, прокорите. Je vais inviter Micha И, et конечно Evelyn же, ici. и Даниэль Et bien с вами. sûr, et Denis avec eux. Даниэль, Daniel, слава Богу. gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ. Dieu est merveilleux. Бог хороший. Dieu est bon. Бог прекрасен. Dieu est И excellent. Он чудесен. Et il est merveilleux. На самом деле мы рады за эту прекрасную семью. En réalité, nous sommes très contents pour cette merveilleuse famille. Вы их знаете. Vous les connaissez. Это наш брат Михаил. C'est notre frère Michael. Это его жена. Ça et là, c'est sa femme. А это их совместный труд. Celui que vous voyez là, c'est le résultat de leur travail en commun. Амен. Amen. И этот труд, это благословение от Бога. Et ce travail, c'est la bénédiction de la part de Библия Dieu. говорит, что дети – это наследие от Господа. La Bible déclare que les enfants, c'est une bénédiction de la part de Dieu. И всякий дар от Бога, Et tout don de la part de Dieu, он добр, il est toujours он merveilleux. хороший. Il est bon. Амен. Амен. Всякий дар от Бога Tout совершенный, don он хороший. de la part de Dieu est merveilleux. У Бога нету плохого даяния. Il n'y a rien de mauvais qui sort de la part de Dieu. Амен. Амен. И дети – это благословение. Et les enfants, c'est une bénédiction. Запомни это. Retiens cela. Я понимаю, что, возможно, у тебя сейчас в разуме такая происходит война. J'ai l'impression que dans ta tête, en ce moment, c'est comme il y a une sorte de guerre dans les... Пастор, ты не перепутал. Ты говоришь, дети, я же знаю некоторых детей, они точно не благословения. Et tu penses que tu t'es pas trompé. Je connais certains enfants qui ne sont pas en réalité une bénédiction. Ты грешишь, ты ошибаешься. Tu es en train de pécher en ce moment, tu te trompes. Для Бога Pour Dieu, они прекрасные. ils sont merveilleux. И мы должны их рассматривать через призму того, как Бог на них смотрит. Et nous devons les prendre au travers du prisme, comment Dieu les voit. Бог на них смотрит, как на прекрасных, Dieu les regarde comme ceux qui sont merveilleux, как на чудесных, comme ceux qui sont excellents. на миленьких. Il y a ceux qui sont bons, Поэтому, mignons. как церковь сегодня, Voilà pourquoi, comme Église aujourd'hui, для нас большая радость, pour nous, c'est une что мы grande можем joie молиться за эту семью и за que их nous pouvons ребенка. prier pour cette famille et pour cet enfant. Они в Торонто в церкви, Ils sont à Toronto et ils fréquentent une église. и там в церкви они уже благословляли ребенка. Et là-bas, à l'église, et on avait déjà béni l'enfant. То есть они уже, так скажем, как мы, когда мы благословляем ребенка, мы ребенка не зачисляем там на небо, или это мы не делаем. Et quand nous bénissons l'enfant, ça ne veut pas dire que nous inscrivons l'enfant dans les cieux. Мы просто показываем, мы представляем Богу, вот Бог
то, что ты нам дал, это твой ребенок, твой подарок. Теперь мы говорим, вот он здесь, помоги нам, благослови и помоги нам в воспитании этого ребенка. Et quand nous prions pour les enfants, nous les amenons devant la face du Seigneur pour dire, Seigneur, voici l'enfant que tu as béni, voici la bénédiction. Donne-nous la puissance, la possibilité de faire grandir cet enfant, de l'éduquer. Amen. Amen. Поэтому как церковь, давайте мы вместе встанем, просто помолимся за них. Voilà pourquoi comme église, nous allons tous nous mettre debout et puis nous allons prier pour eux. Потому что они наши. Parce que ce sont les nôtres. Amen. Но мы должны знать одно. Nous devons connaître une chose. Даже если люди, они неверующие, Même si les gens ne sont pas des chrétiens, они вообще неверующие, комплектно, как сказать, полностью абсолютно неверующие. ils ne sont pas des chrétiens du tout. Если они придут, попросят благословение ребенка, мы благословим. Et s'ils viennent, qu'ils demandent qu'on puisse bénir l'enfant, nous allons bénir Мы l'enfant. к этому призваны, Nous sommes благословлять. appelés pour bénir. Мы должны это знать. Et Аминь. nous Это devons важно. reconnaître. Поэтому давайте простом свои руки, просто мы будем Et благословлять. les vont nommer, nous allons les bénir. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Aïe, alléluia, Seigneur, nous te remercions. Мы возвеличиваем имя Твое на этом месте. Nous élevons ton nom dans cet Мы endroit преклоняемся пред Тобой. et nous nous inclinons devant toi. Господь Бог, Seigneur Dieu, дети – это наследие. les enfants, c'est notre bénédiction. Господь, Ты нам даешь детей. Tu nous donnes les enfants. Господь, это подарок. Seigneur, c'est un don, un Это cadeau. целая жизнь. C'est une vie qui est là. И Ты говоришь, теперь я хочу посмотреть, как вы сделаете. Et tu dis maintenant, je vais voir comment vous allez l'élever. Господи, мы с трепетом, Seigneur, avec révérence, мы смотрим на Тебя. nous regardons auprès Мы de говорим, toi. Боже, мы нуждаемся в Nous мудрости. disons, Seigneur, nous avons besoin de la И, sagesse. Господь, мы благословляем родителей прямо Et, сейчас. Seigneur, nous bénissons maintenant même Чтобы, les parents. Господи Боже, Ты высвобождал Твою мудрость в их жизни. Et que, Seigneur, tu puisses donner, tu puisses leur donner ta sagesse dans Да, leur vie. Господь, мудрость в воспитании. Oui, Seigneur, la sagesse dans l'éducation. Мудрость в воспитании во имя Иисуса Христа. La sagesse dans l'éducation au nom de Jésus-Christ. Господь, чтобы Ты давал им все, что нужно, чтобы они могли заботиться об этом ребенке. Seigneur, que tu puisses leur donner tout ce dont ils auront besoin pour éduquer ou bien pour élever cet enfant. Когда Иисус родился, Господь, Et quand Jésus est né, родители были несостоятельны, Господь. les parents n'avaient pas assez de moyens. Но Ты, Бог, позаботился, чтобы было и золото, и смирно, и ладан, все, что нужно, Господь, Ты позаботишься, чтобы они это имели. Et Seigneur, tu t'es arrangé à ce qu'ils puissent avoir tout ce qu'il fallait pour cet И мы enfant. молимся за эту семью. Et nous prions également pour cette Чтобы Ты famille. дал, Боже, им все, что нужно, все необходимое, Боже, чтобы они могли также, как сказать, отвечать на нужды ребенка и на их нужды также. Et que tu puisses leur donner tout ce qu'ils auront besoin pour qu'ils puissent répondre aux besoins de l'enfant et aux leurs besoins également. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Мы Jésus-Christ, благословляем Даниила, Господь nous Бог. bénissons Daniel, Мы благословляем его. nous le bénissons, Это муж веры. et c'est un homme de foi. Господь, пусть через него Seigneur, qu'au travers de lui, Твоя слава распространится. que ta gloire puisse être répandue. Господь, пусть через него Seigneur, qu'au travers de lui, тысячи узнают о Тебе. que 1000 puissent entendre de toi. Чтобы через него Qu'au travers de lui, судьбы людей, Боже, изменялись. et que les vies des gens changent. Мы благословляем его. Nous le bénissons. Он помазанник Твой. Et c'est ton oint. Он Твой помазанник. Il est ton oint. Наполняй его, Господь, с раннего возраста, Боже, своей силой и своими откровениями. Remplis-lui depuis sa jeunesse, depuis l'enfance, de ta puissance et de tes Мы révélations. провозглашаем силу Божью в его жизни. Nous déclarons la puissance de Dieu dans sa Мы vie. провозглашаем, Господь Бог, просто божественное здоровье для него. Nous déclarons la santé divine pour lui. Мы провозглашаем, Господь, Nous déclarons, Seigneur, ничто направлено против его жизни не будет успешным. rien qui a été envoyé contre sa vie ne pourra avoir de Мы succès. молимся, Господь, за его жизнь, Nous prions pour sa vie, за его становление. et pour le fait qu'il puisse être élevé, éduqué. Господь Бог, Seigneur Dieu, чтобы он был мужем по твоему сердцу. et que ce soit l'homme selon ton cœur. Благословляем его. Nous le bénissons. Благословляем его, Nous Господь. le bénissons, Seigneur. Благословляем его. Nous le bénissons. Благословляем его. Nous le bénissons. Благословляем его. Nous le bénissons. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. И у нас для вас есть такой маленький подарок. Et nous avons un Пожалуйста. petit cadeau pour vous, s'il vous Слава plaît. Богу.
Gloire à Dieu. Это папе. Ça, c'est pour papa. Это папе. Благословение вам. Soyez bénis. Bénédiction à vous. Благословение. Вот. И это тоже вам, да? И это Et тоже ça aussi, вам. c'est pour Да, vous. да. О, Боже. Это тортик. Да, тортик называется «Спокойной ночи». Да, Ça, тортик c'est un так cadeau qui называется. s'appelle Bonne Nuit. Вот. Фотограф есть? Вот, их отдельно, без меня. Можно на полу поставить, да, наверное? Да, лучше будет, да? Чтобы вам немножко было... Вот, это им, там, все. Ça, c'est pour eux. Все. Спасибо, пусть Бог вас Un grand благословит. merci. Que le Seigneur vous bénisse. И брат мой с тобой тоже большое спасибо. Et mon frère, que le Seigneur te bénisse également. Осторожно. Всё, пожалуйста, помогите кто-то. Aidez, s'il vous plaît. Слава Богу. Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Бог нас благословит. Gloire à Dieu. Asseyez-vous, que le Seigneur vous bénisse. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Аминь. Бог благ, и Он прекрасен. Amen. Dieu est merveilleux et il est bon. О, слава Богу. Oh, gloire à Dieu. Наш брат Даниил, он муж Божий. Notre frère Daniel est l'homme de Dieu. Да, я понимаю, что все. Сейчас Даниил взял все внимание. Ну, правильно, что же Je делать? comprends maintenant Daniel a pris Пастор toute уже l'attention. старый. Le pasteur est déjà vieux. Тут Даниил молодой. Daniel, c'est un jeune. О, слава Богу. Gloire à Dieu. Хорошо. На самом деле это хорошо, когда мы благословляем. Мы должны понимать, что есть что-то сильное, когда мы церковь Et благословляем. nous devons comprendre qu'il y a quelque chose de puissant quand nous, comme Église, nous bénissons les enfants. Да, Oui, это важно. Мы, c'est important. чтобы вы понимали, это важно, чтобы даже как родители дома благословили своих детей. Et que vous comprenez l'importance de cela et que vous, comme parents à la maison, vous bénissez vos enfants. Да, это важно, чтобы вы благословляли. Et c'est très important que vous bénissez les enfants. Потому что это наследие от Господа. Parce que c'est ce que nous avons reçu de la part de Dieu. Потому что ни ты, ни я, мы не знаем, кто у нас дома живет. Parce que ni toi ni moi, nous ne savons pas qui habite chez nous à la maison. Конечно, это мой ребенок. Bien sûr que c'est mon enfant, Но ты не знаешь, кем он станет. mais tu ne sais pas qui il sera. Ты не знаешь, какую честь Бог дал тебе, чтобы ты мог участвовать в становлении этой личности. Et tu ne sais pas quel honneur, quelle part t'a donné le Seigneur pour que tu puisses participer à son éducation, à son élévation. Amen. Amen. Поэтому, когда мы смотрим на них, Voilà pourquoi quand nous les regardons, мы смотрим на них как на успешных людей. nous les remarquons, nous les regardons comme des personnes qui sont accomplies, qui ont Мы du смотрим на succès. них Nous les regardons как на прекрасных детей. comme des merveilleux enfants. Мы смотрим на них Nous les regardons как на, знаете, как на тех людей, которые изменят общество. comme ceux qui vont changer, apporter le changement dans la société. Другими словами, En d'autres mots, мы смотрим на них nous les regardons как на творцы истории. comme ceux qui vont créer, qui vont marquer l'histoire. Amen. Amen. Посмотри такими глазами на детей. Regarde avec cet angle des enfants. Посмотри такими глазами на своего ребенка. Regarde avec cet angle, avec ses yeux des enfants. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Поэтому Gloire à Dieu. могу вернуться к тому, о чем я говорил. Voilà pourquoi je peux revenir sur ce dont je parlais. Бог есть любовь. Dieu est amour И картины разные. et il y a différentes images. Но самая лучшая картина L'image, la bonne image – это которая нам рисует Библия. est celle que la Bible nous décrit. Аминь. Amen. И эта Библия говорит, Et cette Bible déclare что Бог не злой. et que Dieu n'est pas un méchant. Эта Библия говорит, что Бог не злой. La Bible déclare que Dieu n'est pas méchant. Важно, чтобы мы понимали это. Ce qui est important que nous comprenions Первое cela. послание Иоанна, 4 главу, La première épître de Jean, le chapitre 4 и стих 8, et le verset 8. уже 4 раз мы часто возвращаемся к этому, Et c'est déjà pour la 4e fois que nous revenons à ce passage biblique в начале. au début de nos cultes. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Бог есть любовь. Dieu est amour. Бог есть
любов. Dieu est amour. Бог, Он не отражает любовь. Dieu ne reflète pas l'amour. Бог, Он не создает любовь. Dieu ne crée pas l'amour. Бог не, как вам сказать, Он не придумывает любовь. Dieu n'invente pas l'amour. Он есть любовь. Il est amour. Он вот, то есть, вот, другими словами, во всех гранях Бога, если можно так говорить, Et on peut dire qu'en toute complicité de Dieu, то есть, когда, если допустить, что здесь Бог, то, когда я смотрю с этой стороны, я вижу любовь. et si on se permet de penser que ça c'est Dieu, quand je regarde de n'importe quel angle, je dois voir que Dieu est Я amour. прихожу с этой стороны, я вижу любовь. Je viens de ce côté, je vois également С той l'amour. стороны любовь. De l'autre Со côté, всех l'amour. сторон Он De есть tous любовь. les côtés, je ne peux que voir qu'il est amour. Независимо, как Он себя проявляется, Он всегда любовь. Peu importe comment il se révèle, il est toujours amour. И в Иоанне, 1 глава Евангелия Иоанна, стих Et dans l'évangile de Jean, le chapitre 1, и глава 1, стих 12 написано, le verset 11, 12 стих. le verset 12, Тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. mais ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Итак, Et voilà, Бог сделал нас своими детьми. Dieu a fait que nous sommes devenus ses enfants. И на русском языке, когда говорят, Бог дал власть, не очень понятно, но власть это Бог дал возможность, то есть Russe, capacité. quand on dit que le Seigneur a donné le pouvoir, on ne comprend pas même, mais ça veut dire que Dieu a donné la capacité de devenir. То есть Он дал возможность нам стать детьми Божьими. C'est-à-dire qu'il nous a donné la capacité de devenir enfants de Dieu. И в первой послании Иоанна 3, 1-2 написано, Et dans la première épître de Jean, le chapitre 3, le verset 1 и 2, et 2, написано, смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. il est écrit, voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Мир потому не знает нас, что не познали Его. Возлюбленные, мы теперь дети Божьи. Le monde ne nous connaît pas et ce qui ne l'a pas connu, bien-aimés, nous sommes maintenant enfants de Dieu. Мы теперь дети Божьи. Nous sommes maintenant les enfants de Dieu. Вы простите, вот такое Excusez-moi. слово, но Бог, Он нам не отчим. Excusez-moi, Dieu n'est pas notre beau-père. Отчим. Отчим. Окей. Пер адоптив. Il n'est pas notre père adoptif. Бог, Он родной Отец. Il est notre père comme biologique. Он родил тебя. Et c'est lui qui t'a donné la vie. То есть Он является твоим. Il est ton père. Он дал тебе возможность не только называться. Il t'a donné pas juste la possibilité d'être appelé. Знаете, есть разница между называться Et il y a la différence entre s'appeler чем-то, как ребенком, чем-то именем, и являться. et d'être l'enfant de qui que ce soit, ou bien demeurer l'enfant de qui t'as. Знаете, я могу себя самопровозглашать, ну, я не знаю, сыном кого, ну, я не знаю, как там, я не знаю. Vous savez, je peux moi-même me déclarer être le fils de, je ne sais pas qui là. Ну, я не знаю. А? Ну, хорошо, какой-то президент. Я сын президента какой-то страны. Je peux dire que je suis le fils du président d'un pays. Какой там страны, вот, я сын этого президента. Je dis, bon, je suis le fils de ce président. Я называю себя так. Je m'appelle de la sorte. Я даже могу взять имя, там, поменять и вот, я такое имя носу. Je peux prendre même le nom, changer le nom et je vais porter ce nom. Но есть разница между называться, Il y a une différence entre s'appeler или же если я являюсь сыном. ou bien si je suis vraiment le fils. Потому что когда я являюсь, я имею все полномочия, как сын.
Et quand je suis le fils de celui-là, j'ai toutes les prérogatives comme un fils. Yani prosto nazivaius, ya javljaius. Je ne suis pas seulement celui qui I s'appelle être Bog le fils. dal тебе и мне возможность не только называться, но также является быть детьми Dieu t'a Божьими. donné à toi et moi la capacité, la possibilité, pas juste d'être, mais d'être, de s'appeler, mais d'être aussi le fils de Dieu. Мы дети Божьи. Nous sommes les fils de Dieu. Amen. Amen. Это надо просто, знаете, это изначально ты должен это принять для твоей христианской жизни. Et tu dois le reprendre, prendre et le recevoir au début de ta vie chrétienne. И кроме этого, что мы стали его детьми, À part que nous sommes devenus ses enfants, Библия говорит нам, la Bible nous déclare что Он сделал тебя и меня своим храмом. il a fait de toi et de moi son temple. Библия говорит нам, 2 Коринфянам 6, 16. La Bible déclare dans le deuxième épître de Paul aux Corinthiens, le chapitre 6, Стих 16. verset 16. Написано, «Вселюсь в них, и буду ходить в них, и буду их Богом, и они будут моим народом». Вселюсь в них. Et j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux, je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. И тоже Коринфянам 3:16 написано, Et le même, le deuxième épître de Paul aux Corinthiens, le chapitre 3, 1 Коринфянам 3:16, le premier épître de Paul aux Corinthiens, le chapitre 3, le chapitre 16. 3, verset 16 написано, «Разве не знаете, что тела ваши суд, храм Святого Духа?» Et ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu Et que l'Esprit Saint, et que l'Esprit Saint de Dieu habite en vous? Амен. Амен. Не знаете ли вы, что вы являетесь храмом? Ne savez-vous pas que vous êtes le temple? То есть, другими словами, En d'autres mots, Бог не просто остановился на том уровне, что мы стали Его детьми. Dieu n'est pas juste arrêté au niveau où nous sommes devenus ses enfants. Он пошел дальше. Il est allé un peu plus en Он profondeur. говорит, вы стали моими детьми. Il dit que vous êtes devenus mes enfants. И я из вас теперь сделаю храмом, потому что Бог обитает в храме. Et de vous, j'ai fait maintenant des temples parce que Dieu habite dans les temples. Вселюсь в них, Et je vais habiter en eux потому что теперь мы храм. parce que maintenant, nous sommes le temple. И другими словами, En d'autres mots, ты и я, мы являемся богоносителями. toi et moi, nous sommes ceux qui portent Dieu. Les porteurs de Dieu. То есть мы носим Бога. Ça veut dire que nous portons Dieu. Бог в тебе. Dieu est en toi. Бог во мне. Dieu est en moi. Бог в каждом его ребенке. Dieu est dans chacun de ses enfants. Именно по этой причине, Et c'est pour cette raison, вы видите, в старину люди друг друга так приветствовали. vous voyez que dans l'ancien temps, les gens devaient s'incliner pour se saluer. Потому что они почитали таким образом не самого человека, которого они видели, но они, верующие, они почитали Бога, который в этом человеке. En s'inclinant devant une autre personne, ils n'honoraient pas cette personne, mais plutôt Dieu qui habitait dans cette personne. Конечно, сейчас как-то пошло немножко дальше. Bon, c'est bien sûr que maintenant c'est parti un peu plus. Но de l'autre смысл. côté. Mais l'idée, Поэтому, когда я смотрю на моего брата, quand je vois mon frère, смотрю на мою сестру, quand je vois ma soeur, я вижу в ней Бога. je vois en lui, en elle, Dieu. Амен. Амен. Я вижу Бога. Je vois Dieu. Пастор, ты понимаешь, о чем ты говоришь? Какого Pasteur, Бога ты видишь tu там? comprends quel Dieu tu vois là-bas? Пастор, может быть, не того Бога ты видишь? Pasteur, peut-être c'est pas ce Dieu dont tu vois. Да нет. Non, Того Бога, в который я верю. je vois le Dieu en qui je crois. Потому что Библия говорит, что если ты ребенок Божий, Parce que la Bible déclare que si tu es un enfant de Dieu, что если я Божий ребенок, et si moi je suis l'enfant de Dieu, то мы стали храмами, et que nous sommes devenus les temples, то Бог вселился. et que Dieu a trouvé demeure en nous, И Он живет. et il habite maintenant. Теперь мы с тобой носим Бога с собою. Voilà pourquoi toi et moi maintenant nous portons Dieu avec nous.
в тебе Бог, и Он с тобой постоянно. En toi, il y a Dieu, il est avec toi en permanence. Амен. Amen. Бог с тобой не только когда ты здесь на собрании. Dieu n'est pas avec toi, pas juste quand tu es à l'église. Он с тобой со мной постоянно. Il est avec toi et avec moi en permanence. Амен. Amen. Амен. Amen. И чтобы ты и я, мы понимали, и мы знали об этом, Et que toi et moi, nous comprenons cela et que nous le savions. Бог сделал что-то потрясающее. Dieu a fait quelque chose de merveilleux. Бог сделал что-то Il прекрасное. a fait quelque chose qui est excellent. Можно у кого-то есть сестер губную помаду, любую. Est-ce que je peux avoir une pomme? Comment? Не, спасибо. Merci. Видите это, да? Vous voyez cet instrument? Губная помада, да? И надо думать, еще дальше пастор сделает. Вот Эй, что. он va- qu'est-ce que Неужели, пастор что Бог так любит, что надо накраситься, что Ouais, ли? Dieu aime tellement qu'il faut maintenant mettre la pommade. Нет. Non. Я хочу вам показать простую вещь. Je vais vous montrer une chose qui est simple. У кого есть мобильник здесь, целлюлер? Какие телефоны есть целлюлер? Дай, покажи, если есть целлюлер. Montre-moi Слава le- Богу, люди, знаешь, добрые люди, благословляют пастора. Vous savez, il y a des bonnes personnes qui bénissent le О, pasteur. слава Богу. Gloire à Dieu. Спасибо. Merci. Видите? Vous voyez? Вот. Телефон это изображение, это человек подумал и так далее, да? Le téléphone, c'est ce qu'une personne a inventé, il a réfléchi. il a Это inventé. тоже кто-то подумал. Et ça aussi, c'est une personne qui a inventé. Да. Oui. Вот. Когда люди придумали телефон, Et quand les personnes ont inventé le téléphone, мы с вами, vous et moi, как только смотрим на телефон, et quand nous regardons à ce téléphone, мы сразу говорим Apple. nous disons directement Apple. Почему? Pourquoi? Потому что он позаботился, Parce qu'il s'est occupé чтобы был знак, et qu'il y a son insigne который показывает, qui montre что это я, c'est moi это мое изобретение. et ça, c'est mon invention. Возьмешь другой целлюлер, Et peut-être qu'un autre appareil téléphonique, ты увидишь, что они отличаются. tu verras qu'il y a une différence entre les deux. Это будет, возможно, это будет Samsung, возможно, Это Motorola, peut-être возможно. Samsung, То есть, peut-être потому что Motorola. каждый он дает какую-то печать. Parce que chacun met l'insigne, met un cachet sur son invention. Губная помада. La pommade, И то здесь написано Liz Wetier. et c'est écrit, c'est signé Lise Wetier. То есть, Ça veut dire que тут не написано приск, не я его придумал. il n'est pas écrit plus parce que c'est pas moi qui ai inventé. Это его, как бренд. Et ça, c'est le cachet, c'est son insigne, c'est son brand. Как только человек видит, Quand juste une personne voit, это тот создал. ah, c'est cette personne-là qui a inventé, qui a Видит, créé. это тот изобрел. On dit, le téléphone-là, c'est l'autre qui a inventé, qui a То есть, créé. другими словами, мы живем в том мире, где даже люди, что-то создав, он ставит печать. En d'autres mots, nous habitons dans un monde où quand une personne invente, fabrique quelque chose, il met toujours son insigne. Печать L'insigne говорит не о продукте. ne parle pas du produit, Печать говорит о создателе продукта. l'insigne parle de l'inventeur ou bien de le fabricant du produit. Амен. Amen. Печать говорит не о продукте. L'insigne ne parle pas du produit, Печать просто говорит о том, кто именно создал или придумал этот продукт. l'insigne parle de celui qui a inventé ou bien créé ou fabriqué. Потому что, Parce que, exemple, этот Лиз Ватье, par exemple, Louise Vatier qu'on a vu là, простите, если не так, excusez-moi si c'est pas comme ça, возможно, кроме губной помады, она еще что-то другое делает. peut-être à part la pommade pour les lèvres, elle fabrique d'autres choses. Если я увижу еще это имя, говорит, это не означает, что это губная помада. Et si je vois ce nom encore quelque part, ça ne veut pas dire que c'est la pommade pour les lèvres. Это может быть что-то другое, одежда или что-то другое. Ça peut être autre chose, ça peut être les habits. Так же, как и мы с вами. De la même façon comme vous et moi, Допустим, телефон там, мы взяли фирму, как его, Apple, там у них же не только телефон. vous voyez par exemple le téléphone, on a vu Apple, ils n'ont pas juste comme Есть у téléphone них comme produit, много продуктов. ils ont beaucoup de produits. Поэтому, как вы думаете, Comment vous pensez? если человек, который сам сотворен, Et si la personne qui a fabriqué, qui a inventé cela, он
позаботился, чтобы его изобретение имело какое-то отличие, Et il s'est en occupé que son invention puisse avoir une différence. то Бог, который все сотворил, Et Dieu qui a tout créé, неужели Он об этом не позаботился? pensez-vous qu'il ne s'est pas occupé de cela? Не позаботился. Non, il s'en est occupé. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous déclare, Ефесянам 4:30, dans l'épître de Paul aux Éphésiens, le chapitre 4, le verset 16 30, et 30, написано, il est écrit, что не оскорбляйте Святого Духа, которым вы запечатлены в день искупления. il dit, n'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu par lequel vous avez été scellés pour le jour de la rédemption. Значит, Ça veut dire, в день искупления, dans le jour de la rédemption, когда Бог искупил нас, quand Dieu nous a rachetés, Он также взял печать Духа Святого, il a pris également le cachet ou bien le signe de l'Esprit Saint. Он поставил «Па, мой». Il nous a scellés, il a dit, c'est le mien. Амен. Amen. Он также взял печать Духа Святого, он говорит, это мой. И никто не перепутает. Il nous a également scellés par le cachet de l'Esprit Saint et que personne ne peut pas nous confondre. Поэтому и Voilà ты, pourquoi, и я, toi et moi, нам нужно знать, nous avons besoin de connaître что на нас есть печать et que nous avons le cachet, l'insigne Духа Святого, de l'Esprit Saint, который означает, qui veut dire, что мы не сами по себе. et que ça veut dire que nous n'existons pas par nous-mêmes. Потому что печать говорит о хозяине. Parce que le cachet, l'insigne parle du propriétaire. Печать Духа Святого говорит о том, L'insigne, le cachet de l'Esprit кому Saint я принадлежу. montre à qui j'appartiens. Поэтому, кроме того, что ты стал храмом, Бог поставил печать Духа Святого на твою жизнь. Bien que tu es devenu le temple, Dieu a mis le cachet, l'insigne de l'Esprit И Saint у sur toi. тебя есть печать Духа Et Святого. toi, tu as été scellé et tu as l'insigne de l'Esprit Saint. Амен. Амен. И в тебе живет Дух Святой. Et en toi vit l'Esprit Saint. Поэтому пусть дьявол не лжет тебе. Que le diable ne puisse pas te mentir. Пусть дьявол не лжет мне. Et que le diable ne puisse pas me mentir. В том, что En ce que, ты сам себя придумываешь. et que tu t'es inventé toi-même. Потому что временами дьявол приходит к тебе или ко мне атакует. Et souvent, le diable vient chez toi, il vient m'attaquer également. Но он скажет, будь реалистом. Il dit, bon, sois réaliste. Ты думаешь, это все, но кто его видел? Ну, это все история, это все бутафория. Я не знаю, как простым словами бутафорию сказать, боже мой, ну как бутафория, ну. Métaphore. Et toutes ces histoires, tout ce que les gens ont inventé là. Des inventions, Les inventions là, которые нет. qui n'existent pas. И послушай, Écoutez-moi. во-первых, En знай, vrai, il faut что ты connaître сын. que tu es le Fils. И Et Бог Dieu назвал, t'a appelé, он сначала дал тебе возможность быть сыном. il t'a d'abord donné la capacité d'être fils. Ты назван также его сыном. Tu as également été appelé son fils. Он из тебя сделал храмом, чтобы он мог быть в тебе. Il a fait de toi le temple pour qu'il puisse habiter en toi. Он поставил печать Духа Святого, у тебя Дух Святой. Il t'a scellé par le cachet de l'Esprit Saint. Tu as l'Esprit Saint. Потому что если бы у тебя не был Дух Святой, ты не имел бы права назвать Бога своим отцом. Parce que si tu n'avais pas l'Esprit Saint en toi, tu ne devais pas avoir le droit d'appeler Dieu ton Père. Амин. Amen. Амин. Amen. Именно потому, что Он дал печать Духа Святого, поэтому ты можешь назвать, другими словами, как сказать, телефон, в кавычках, может заявить, что, извините, я его, то есть я принадлежу, как там, Лиз, там, как его, Вебер, там, или как-то, не знаю, уже, не знаю уже, вот. C'est parce que tu as été scellé par l'Esprit Saint, tu peux t'appeler enfant de Dieu, comme le téléphone, là où on a vu l'insigne de l'inventeur, peut se réclamer être l'invention de tel inventeur. Амен. Amen. Поэтому, Voilà когда pourquoi, я имею внутри себя Святого Духа, quand j'ai à l'intérieur de moi l'Esprit Saint, который живет во мне, qui vit en moi, я теперь имею это право j'ai maintenant ce droit называть Бога d'appeler Dieu своим отцом. mon Père. То
только Духом Святым. Seulement au travers de l'Esprit Saint. Поэтому идти нам нужно верить, Voilà pourquoi et toi et moi nous devons что croire в нас и внутри нас есть Святой Дух. qu'à l'intérieur de nous, il y a l'Esprit Saint. Именно Духом Святым мы говорим Богу Ава, Отче, или же драгоценный Отец. Et c'est au travers de l'Esprit Saint que nous disons Abba Père, très cher Père. Только Духом Святым. Seulement au travers de l'Esprit Saint. Никто не может назвать меня Господом только Духом Святым даже. Personne ne peut m'appeler Seigneur, seulement l'Esprit Saint. Поэтому, если мы пренебрегаем этот момент, что мы стали храмами для Духа Святого, то наша христианская жизнь, она пойдет на убыль. Потому что именно Духом Святым мы говорим, Бог мой Отец, именно Духом Святым мы называем Иисуса Господом. Et si nous perdons ce côté pour comprendre que nous sommes devenus le temple du Saint-Esprit, que le Saint-Esprit n'est pas en nous, nous ne pourrons pas l'appeler notre Père. Amen. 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 Итак, Et voilà. Дух Святой L'Esprit Saint живет в тебе, vit en toi, Он живет во мне, il vit en moi и Он помогает мне et il теперь m'aide смотреть на Бога de regarder à Dieu и обращаться к Богу как к своему Отцу. et de parler à Dieu comme mon Père. Поэтому, Voilà pourquoi, согласно Библии, conformément à la Bible, никто не Personne. может говорить, ne peut dire что он без Отца. qu'il est sans père, orphelin de père. Поймите правильно. Comprenez-moi très bien. Возможно, кто-то из вас пережил, что Отец умер, Certainement, un de vous a déjà eu qu'il a perdu son père. это такой тонкий момент, но Ce sont des moments qui sont vraiment sensibles. потому что мы как люди, мы есть физическая близость. Parce que nous, Мы comme это des humains, не заменим. Il y a une approche physique qu'on ne peut pas changer. Но Библия говорит, что у тебя есть Отец. La Bible déclare que toi, tu as un père. У тебя есть Отец, который тебя Tu любит. as un père qui t'aime. И хочу сказать, Et je vais également dire, по поводу любви, отцовской любви, par rapport à l'amour d'un père, нету возраста. il n'y a pas d'âge. Аминь. Amen. Какие бы ты ни был, Peu ты importe нуждаешься ton в âge, любви Отца. tu as toujours besoin de l'amour de ton père. Какими бы мы ни были, Peu importe qui nous sommes devenus, мы нуждаемся в этой любви. nous avons besoin de cet amour. В этой любви мы Nous нуждаемся. avons besoin de cet amour. И Библия говорит, что теперь Он твой Отец, Он La- мой La Отец. Bible déclare maintenant qu'il est ton père, qu'il est mon père. Это важно. C'est important. Потому что это как принят. Et il faut le recevoir. И кроме этого, À part cela, написано il est écrit в Римлянам 5 глава с 1 стиха, dans l'épître aux Romains, de Paul aux Romains, le chapitre 5 et le premier verset. написано: «Итак, оправдавшись верою, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа». Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. То есть ты с Богом не во вражде. C'est-à-dire que tu n'es pas en ennemi avec Dieu, Ты имеешь мир с Богом через Иисуса, tu as la paix avec Dieu par Jésus-Christ, через которого верою и получили мы доступ к той благодати, в которой мы стоим и хвалимся надеждой славы Божьей. à qui nous devons d'avoir eu parfois accès à cette grâce, dans laquelle nous demeurons fermes et nous nous glorifions dans l'espérance de la gloire de Dieu. Во-первых, мы имеем мир с Богом. D'abord, nous avons la paix avec Dieu. Если ты Божий сын, Et si tu es le Fils de Dieu, я знаю, что ты Божий сын, je sais que tu es le Fils de Dieu, Библия говорит нам, la Bible nous déclare, что ты имеешь мир с Богом. la Bible déclare que tu as la paix avec Dieu. Ты с Богом не во вражде. Tu n'es pas en ennemi avec Dieu. Потому что Иисус, Он уже на кресте убрал вражду, которая была между тобою и Богом. Parce que Jésus sur la croix a enlevé la différence qui était entre toi et Dieu. Эту вражда, которая была
Il a enlevé cette différence qui était avec Dieu. Поэтому ты и я, Voilà pourquoi toi et moi, мы имеем доступ. nous avons accès. И так как нет уже вражды, Comme il n'y a plus rien ce qui nous sépare, то теперь мы имеем доступ к благодати. Другими словами, когда была вражда, мы не могли иметь доступ к благодати. ça veut dire que maintenant qu'il n'y a plus la différence avec Dieu, nous avons la possibilité maintenant d'avoir accès à Dieu, à la gloire. Теперь у нас есть мир Божий. Nous avons maintenant la paix de Dieu. Мы имеем доступ к благодати. Другими словами, благодать – это какая-то отдельная субстанция, к которой мы имеем доступ. Et maintenant que nous avons la paix, nous avons accès à la gloire. Donc ça veut dire que la gloire, c'est une autre substance que nous avons maintenant accès. Amen. Amen. Благодати. La grâce. La grâce. Мы имеем доступ к благодати. Nous avons accès à la grâce. И мы, написано здесь, в которой стоим и хвалимся. Il dit en quel nous demeurons et nous glorifions. То есть, значит, мы имеем доступ к благодати. Теперь мы должны стоять в благодати. Ça veut dire que nous avons accès à la gloire. Maintenant, nous devons demeurer dans la grâce. И мы должны хвалиться именно тем, что мы в благодати Божьей. Не собою, мы хвалимся тем, что мы в благодати Божьей. Nous devons maintenant nous glorifier, pas en nous-mêmes, mais nous glorifier parce que nous sommes dans la grâce de Dieu. Бог открыл этот путь. Dieu a ouvert ce chemin. Написано, и не сим только, но хвалимся и скорбями, зная, что от скорби происходит терпение. От терпения опитос, от опитос надежда. Il dit, bien plus, nous glorifions même des afflictions afin que l'affliction produise de la persévérance et la persévérance, la victoire dans l'épreuve. О чем речь идет? On parle de quoi ici? Речь не тут о том, что Бог тебе дал болезнь, нет. On nous a donné la Конкретно maladie в ou то quoi? время Quand on voit en ce temps, скорбями, потому что их физически уничтожали. les afflictions parce que physiquement on les tuait, on То les есть в то время exterminait. римляне имели, как сказать, гонение было, Et les Romains allaient contre les chrétiens pour les tuer. поэтому убивали конкретно. Voilà pourquoi ils les tuaient, ils les Arrestovали. neutralisaient. Ils les arrêtaient. Поэтому Библия говорит здесь, но даже мы имеем благодать, мы хвалимся благодатью, но не только благодать мы хвалимся, мы также хвалимся, что я до сих пор стою, независимо от этих трудностей. Вот о чем речь идет. Et ici, la Bible veut dire que nous nous glorifions de la gloire, mais nous nous glorifions également que jusqu'à présent, je suis encore debout. C'est de quoi? De cela qu'on parle. Речь не о том, что я хвалюсь скорбями или там, как называется, нет, я хвалюсь тем, что я стою, при том, что арестовывают, убивают, я стою из-за благодати Божьей. Ici, quand on parle de se glorifier, ce n'est pas de se glorifier des afflictions, mais c'est pour dire que peu importe ce qui est en train de se faire, les arrestations, je suis encore debout et je continue à croire en Dieu. И когда я вижу это, у меня приходит терпение. Et quand je vois cela, et en moi vient l'espérance. И у меня приходит опыт. Et il y a l'espérance qui vient. Того ударили меня в прошлый раз, я знаю, что ударите, ничего страшного. То есть опыт приходит, проходит такие трудности, стоять твердо в вере. Et l'espérance vient quand tu traverses au milieu de ces gens d'affliction et tu demeures fidèle. Амен. Amen. Приходит опыт. Il y a l'espérance qui vient, Надежда. l'espoir. И написано здесь, а надежда не постижает. Et Пятый стих. l'espérance ne trompe point. Потому что если мы хвалимся благодатью, мы хвалимся тем, что мы проходим, мы стоим в этом, и мы можем знать, что то, потому что мы надеемся на Господа, наши усилия, наше терпение не просто впустую. Мы терпим, потому что мы надеемся, потому что мы знаем, что Искупитель жив, что однажды Он вернется за меня. Et nous glorifions de l'espérance, nous demeurons debout
Parce que nous savions que notre Rédempteur est vivant et un jour il viendra nous chercher. Поэтому я могу стоять. Voilà pourquoi je peux Я encore могу me debout. стоять. Je peux Я encore могу me debout. укореняться. Je peux encore me Трудности mettre. приходят. Il y a des difficultés. Я хвалюсь. Je glorifie. Я не радуюсь трудностями. Je ne suis pas Я content радуюсь des тем, что afflictions. я стою в них. Je suis content parce que je suis dans les afflictions. Но я не радуюсь трудностями. Mais je ne suis pas content du fait Я que радуюсь, j'ai. что я в них, и Бог в это время, я в них, я прокажу их, благодать Божия со мной, и я иду. Je me glorifie en Dieu parce que je suis dans ces afflictions et la grâce de Dieu est en moi et je passe au travers de ces afflictions. Надежда не постижает. L'espérance ne trompe point. Почему? Pourquoi? Потому что любовь Божья Parce que l'amour de Dieu излилась в сердцах наших Духом Святым. est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Аминь. Аминь. Поэтому у тебя есть надежда, ты хвалишься, Voilà pourquoi tu as l'espérance, tu te glorifies. ты проходишь это терпение, passes опыт au travers de приходит, cela. ты надеешься. Tu as l'espérance. Почему ты надеешься? Pourquoi tu as de l'espérance? Потому что у тебя есть любовь Божья, ты Parce знаешь, que tu as l'amour de что Он Dieu, tu любит sais. меня, Tu ты sais qu'il знаешь, t'aime, tu что Он sais. любит меня, ты Tu sais знаешь qu'il в этом, t'aime, tu чтобы sais я qu'il не t'aime. проходил, Peu importe чтобы я autant не de quoi je проходил, passe. Он любит меня, m'aime. Он за меня, Il est Он pour не moi. против Il меня, n'est pas я contre moi. знаю об Je этом, sais я cela. стою на Je этом. Вот о demeure чем sur речь ça. идет. Voilà de святые. quoi on parle ici. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Не то, что мы не хвалимся тем, что проблема у меня, о, Господь, слава Тебе, что у меня такая болезнь, Господь, слава Тебе, что меня там вчера ударили. Да нет, Nous nous Господь, glorifions я pas parce qu'il y a des терплю это, problèmes. я терплю. Seigneur, je me suis dans ça. Спасибо, J'ai de что l'espérance. Твоя Merci. благодать помогает мне проходить это. Et que ta grâce m'aide à passer au travers. Господь, спасибо. Seigneur, merci. Так трудно. Oui, c'est difficile. И внутри тебя, Et à l'intérieur, ты чувствуешь, Бог говорит, я тебя люблю. tu entends, Dieu te dit, je t'aime. Встань, Mets-toi debout. ты встаешь. Et tu te mets debout. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Вот о чем речь идет. Voilà de святые. quoi on parle. les Вот о saints. чем речь идет. Voilà de quoi on Любовь parle. Божья излилась в сердцах. L'amour de Dieu s'est répandu dans nos Итак. cœurs. Et voilà, Ты не просто назван, ты являешься сыном. tu n'as pas été juste appelé, mais tu es également le Fils. Аминь. Amen. И ты храм. Et tu es le temple. И Бог в тебе обитает. Et Dieu habite en toi. Чтобы ты в это верил, Он поставил печать Духа Святого. Et pour que tu puisses croire en cela, il t'a scellé par le cachet de Saint-Esprit. И этим Духом Святым ты теперь называешь Бога своим Отцом. Et au travers de l'Esprit Saint, tu appelles maintenant Dieu ton Père. И когда ты проходишь трудности, Et que tu passes au travers des difficultés, ты знаешь о Его любви к тебе. tu connais son amour par rapport Ты à toi. знаешь о Его любви к тебе. Tu connais son amour par Как Иисус rapport à говорит, toi. я знаю, что Отец любит меня. Tu dis que je sais que le Père m'aime. Иисус, проходя то, что Он проходил, Et Jésus a passé ce qu'il a traversé. Он знал, Il savait что Отец que le Père любит Его. l'aime. Именно эта сила Божьей любви к тебе, Et cette puissance de l'amour de Dieu envers toi, сила Божьей любви, la puissance de l'amour de Dieu, оно помогает тебе, c'est elle qui t'aide, оно помогает мне c'est elle qui m'aide проходить то, что мы проходим. passer dans les situations dans lesquelles nous traversons. Христианская жизнь La vie chrétienne не означает ne veut pas dire отсутствие трудностей. il n'y a pas de difficultés. Христианская жизнь La vie не chrétienne означает отсутствие проблем. ne veut pas dire l'absence des problèmes. Христианская жизнь La vie chrétienne просто означает veut seulement dire присутствие Иисуса Христа в твоей жизни, когда ты проходишь эти проблемы. la présence de Jésus-Christ dans ta vie quand tu passes dans ces problèmes. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Вот что отличает нас от этого мира. Voilà ce qui nous différencie de ce monde. Иногда ты себя спрашиваешь, Parfois, tu te poses я la question, верующий, je suis и те chrétien, верующие. et ce sont des Почему мы chrétiens, проходим те же проблемы, pourquoi nous passons les mêmes те же problèmes, сложности Et les и mêmes так далее? difficultés. Посмотри это с другой стороны. Regarde Да, вы de l'autre проходите, côté. казалось бы, одинаковые, Oui. но у тебя есть Бог, который утешает тебя. On a l'impression que vous passez les mêmes difficultés, mais la différence est que tu as Dieu qui est en toi, У тебя есть Бог. tu as Dieu. Ты не оставлен. Tu n'es pas celui qui a été délaissé. Ты не оставлен. Tu n'as pas été délaissé. И не только вы, извините, и я не Pas juste оставлен. vous, mais et moi également, je n'ai pas été délaissé. Аминь. Мы не оставлены. Nous n'avions pas été délaissés. Любовь Божья, она излита. L'amour de Dieu a été déversé.
Muni всегда это что нравится. Она излита. Et je n'aime pas toujours ce mot-là, mais elle était déversée. Она мне нравится. J'aime cela. Потому что французское выражение показывает, как это как там смысл, который там, это как если вы в Ниагаре, да, когда вы в Ниагаре, это когда вода, она, как называется, водопад, когда вода как падает. Вот смысл такового. L'expression en français que l'amour de Dieu a été déversé, c'est comme si vous étiez à Niagara, vous voyez les chutes d'eau qui tombent, c'est de cette façon. Вот, то есть это потоки, они просто C'est comme si tous ces vagues d'eau qui descendent, non-stop. qui sont non-stop. Вот как любовь Божья, она излилась в тебя. Voilà comment l'amour de Dieu a été déversé en toi. Любовь Божья излилась во мне. L'amour de Dieu a été déversé en Поэтому moi. не рассматривай себя как какой-то человек, который просто пришел на эту землю провожать других. Ne te vois pas comme une personne qui est venue seulement sur cette terre pour accompagner les autres. Это ложь от дьявола. Non, ça c'est un mensonge de la part du Это diable. дьявол хочет Ça тебя c'est le отвергать. diable qui veut te Это mentir. дьявол хочет отвергать. C'est le diable qui veut te mentir. Он приносит тебе осуждение. Et il t'amène du fait que tu commences à penser. И он приносит тебе вину. Il t'amène, c'est comme si tu es fautif. Он все это делает, Il fait tout cela. чтобы ты перестал Et pour que tu arrêtes верить, что ты Божий сын. de croire que tu es le Fils de Dieu. Послушай, Écoutez-moi. самое большое откровение La plus grande révélation и самое большое, что мы могли получить, et ce que nous pouvons recevoir de plus grande, это сыновство, c'est l'adoption. это усыновление. C'est le fait qu'on a été adopté. Когда дочка говорит удочерение, и это усыновление, удочерение. Et quand c'est la fille, on dit aussi on l'a adopté. Потому что фактически Бог поставил нас на уровне сына своего. Parce que Dieu nous a mis au même niveau que son Fils. Фактически Бог поставил на уровне своего сына. Dieu nous a mis au même niveau que son Fils au travers de l'adoption. Мы стали его сыновьями. Nous sommes devenus ses enfants et ses filles. И ты, и я. Et toi et moi, Мы сыновья. nous sommes les fils. Мы дочери. Nous sommes les filles. Послушай, Écoutez-moi. ничто это не может отменить. Personne et rien ne peut changer cela. Никто это не может отменить. Personne ne peut changer cela. Вернее, я ошибаюсь. Я могу отменить. Bon, Я не как пастор, но для себя, я для своей жизни могу отказаться от этого. Bon, je me trompe, mais moi-même, pas comme pasteur, mais comme personne, je peux refuser cette adoption По отношению к своей жизни. par rapport à ma vie. Но я не смогу тебя лишить сыновства. Et je ne Перед Богом. peux pas te faire sortir de l'adoption de Dieu. Как? Comment? Ни смерть, Ni la mort, ни нагота, ни ни гонение, нагота. ни все не смогут отлучить ni les problèmes от ne любви peuvent Божьей. t'enlever de l'amour de Dieu. Ничто. Rien. Тогда зачем мы так сильно Mais переживаем? pourquoi nous prenons plus? Не t'inquiète de rien. Ne t'inquiète de rien. Be happy. Sois heureux. Don't worry. Be Ne t'inquiète happy. de rien. Sois heureux. Amen. Amen. Ooh. Amen. Amen. Don't worry. Ne t'inquiète de rien. Don't worry. Be happy. Ne baisse pas comme ça. The best is yet to come. Et le meilleur est à venir. He loves you. Il t'aime. Когда ты рассматриваешь именно так твои отношения с Богом, Et quand tu regardes de cette façon ta relation avec Dieu, тогда ты понимаешь, et là tu comprends, все, что мы проходим здесь, эти tout все, ce au travers nous это, passons, это ничего не стоит по сравнению с той любви, которую Он излил и которую Он доказал. et ça n'a pas un prix par rapport à l'amour qu'il a déversé et qu'il a démontré. Amen. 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 Дорогая церковь, Chère Église, Бог любит тебя. Dieu t'aime. Бог любит меня. Dieu m'aime. Следующее воскресенье Le prochain dimanche, будем продолжать эту тему. nous allons continuer ce thème. И я буду говорить Et je vais parler об осуждении. euh, Бог осуждает, как говорят люди, и так далее, и так далее. les gens disent que Dieu te juge.
Et nous allons parler de cela. Возможно, через Peut-être après un autre culte, будем говорить также о любви Божьей, nous allons également parler de l'amour de Dieu. буду говорить о наказании Божьем. Et nous allons parler de Dieu. То, что люди говорят, что Бог наказывает. Ce que les gens disent que Будем Dieu рассматривать, как punit. же On Он va наказывается, regarder если cela. Comment наказывает. Dieu punit si vraiment il punit. Как Он наказывается, если наказывает. Comment Dieu punit si vraiment il punit les gens. Amen. Amen. Потому что все мы должны рассматривать через призму того, как Он любит Parce нас. que nous devons tout voir au travers du prisme comment il nous aime. Amen. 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 Запомни одно. Et tu dois rappeler une chose. Бог есть любовь. Dieu est amour. И Он любит тебя. Il t'aime. Он не против тебя. Il n'est pas contre toi. Он любит меня. Il m'aime. Он не против меня. Il n'est pas contre moi. О наказании Господне, то, что говорят, Et par rapport à la punition de Dieu que les gens disent, не беспокойся. ne t'inquiète pas. Он не наказывает. Il n'est pas celui qui В est том понимании, которое люди дают этому слову. par rapport à la compréhension que les gens donnent ce mot de punition. Мы посмотрим Библию, мы откроем места Писания. И Nous мы allons увидим voir la всё. Bible, nous allons ouvrir les passages bibliques. Amen. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. О, слава Богу. Oh, gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Просто пусть любовь Божья будет в наших сердцах. Et que l'amour de Dieu soit dans nos cœurs. Пусть любовь Божья будет в тебе. Que l'amour de Dieu soit en toi. Нету ничего лучше, нет ничего дороже, нет ничего Il ценнее. n'y a rien de meilleur, il n'y a rien de plus valeureux. Запомни, Retiens, Бог твой, Dieu, ton Dieu, Бог, к которому ты пришел, Dieu auquel tu es venu, Он любовь. il est amour. Бог, которому ты отдал свою жизнь, Dieu auquel tu as donné ta vie, Он любовь. il est amour. И Он любит тебя. Et il t'aime. Он любит тебя. Et il t'aime. Он любит тебя. Il t'aime. И Он с тобой заключил завет. Il est avec toi, il a signé une alliance avec toi. Amen. Amen. Он заключил с тобой завет. Il est en alliance avec toi. Я тебе скажу маленькое... Ладно, все это. Хотя тебе дать маленькое откровение о завете, но Je voulais te хорошо. donner une petite Другой révélation раз par как-нибудь. rapport à l'alliance. Bon, c'est Как-нибудь bon. другой раз. La prochaine fois. Как-нибудь другой раз. La prochaine fois. Давайте просто помолись. Et prie seulement. Поблагодари Господа за Его любовь к Je тебе. remercie Dieu pour son amour vers toi. За Его принятие, что Он принял тебя. Du fait qu'il t'a adopté, il t'a pris. Reçu. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Мы благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Твоя любовь здесь. Ton amour est parmi nous. Твоя любовь, Боже, излита, Ton Господь, в amour нас. a été déversé en nous. Господь, Твоя любовь излита в каждом из нас. Seigneur, ton amour a été déversé dans chacun d'entre nous. Мы стоим в Твоем присутствии. Nous sommes dans ta présence. Мы благодарим Тебя. Nous te remercions. И мы поем Аллилуйя Тебе. Et nous chantons Alléluia à Мы toi. поем Аллилуйя Тебе. Nous Спасибо te за эту любовь. chantons Alléluia. Nous disons merci. О, Господь Бог. Oh Seigneur Dieu. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Аллилуйя. Аллилуйя. О, Аллилуйя.
прекрасен Ты, Ты прекрасен, как прекрасен Ты, прекрасен, как прекрасен Ты, о Иисус, как прекрасен Ты. Я люблю Тебя, люблю Тебя, я люблю Тебя, я люблю Тебя, я люблю Тебя. Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя, Да, Господь, аллилуйя Тебе. Oui, Seigneur, Alléluia. Мы благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Ты здесь. Tu es parmi nous. Спасибо Тебе, Господь, за Твою любовь. Merci, Seigneur, pour ton amour. Je t'aime, Oh, oui je t'aime, oh, je t'aime, Jésus. Oui. Jésus je t'aime, Jésus, je t'aime de tout mon cœur. oui je t'aime, Je t'aime, Jésus. tu es saint, Tu es saint, mon Dieu. tu es saint, Tu es saint, mon Jésus. tu es saint, Tu es glorieux, tu es saint, mon Jésus. oui tu es saint. Oh, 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 oh. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Превозносим Тебя, Иисус. Nous t'élèvons, Jésus. Превозносим Тебя, Иисус. Nous t'élèvons, Jésus. Превозносим Тебя. Nous t'élèvons. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Господь, спасибо Тебе Seigneur, merci за присутствие Твое de ta présence и за благость Твою, Господь. et de ta grâce parmi nous. Пусть каждый сегодня Et que chacun aujourd'hui, уйдет к себе домой, en repartant chez lui à la maison, будет иметь внутри себя эту уверенность, что Бог его любит. va avoir en lui l'assurance que Dieu l'aime. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. Amen. Дайте Богу славу. Аллилуйя. Donnons-lui la Oh, gloire. аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.
Alléluia. Siyateye. Les saints, Bog lubiti bia. Dieu t'aime. Yon lubit milyan. Il m'aime. Yon lubit sieknas. Il Amen. nous aime tous. Pas Amen. vernis, on oblige, muskaji bog lubiti bia. Tourne vers ton voisin, dis que Dieu t'aime. Bog lubiti bia. Skaji moi Dieu beto. t'aime. Dis Bog cela. lubiti bia. Dieu t'aime. Alléluia. Oh Alléluia. yes. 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 Bog lubitlas. Dieu nous aime. Bog lubiti bia. Dieu t'aime. Yes. Da. Takano yes. Yes. Bog lubitlas. Dieu nous aime. Amen, amen. Господь превыше всех богов. Превозноси. Аллилуйя. Превозносим мой Господь. Аллилуйя. Превозносим лишь Тебя. Превозносим. Превозносим мой Господь. Господь превыше всех. Да, Господь, Ты превыше. Oui, Seigneur, tu es au-dessus de tout. И на небе, Au ciel и на земле. et sur la terre. Господь превыше Seigneur, tu es au-dessus всех башков. de tous les petits dieux. О, Господь прекрасен. Seigneur est И merveilleux. Он любит Тебя. Il t'aime. Дорогая церковь, Chère Église, Бог хранит нас. que le Seigneur nous protège. Благословит всю остальную Il неделю. bénisse toute la semaine qui va commencer. Да, всю неделю пусть будет Oui, благословено. toute la semaine qu'elle soit bénie. Запомни, Retiens. ходи в любви Божьей. Marche dans l'amour de Dieu. Ходи в любви Божьей. Marche dans l'amour У de Dieu. тебя печать Духа Святого. Tu as été scellé par У l'Esprit тебя Saint. печать Святого Tu as été Духа. scellé par l'Esprit Пусть Saint. Бог благословляет нас. Que le Seigneur nous bénisse. Во вторник здесь On se retrouve ce mardi. у нас молитвенное собрание. Nous avons un culte de prière. Приходите, мы молимся вместе. Venez, nous allons prier Мы ensemble. держим пост Nous allons jeûner за видение церкви, par rapport à la vision de l'Église. порядок, L'ordre, устройство. les bonnes choses, comment faire les bonnes choses. Также мы молимся Nous prions également за исцеление, pour la guérison. потому что мы не верим, что Бог дает болезни. Parce que nous ne croyons pas que Dieu donne la maladie. Мы не верим, что Бог дает эти проблемы, нет. Nous ne croyons pas que Dieu donne les problèmes. Но Бог в них проявляет себя могущественным Que le образом. Dieu se révèle dans ses problèmes. Поэтому мы разрушаем дела дьявола во Voilà вторникам pourquoi здесь. nous détruisons les œuvres du diable. Добро mardi. пожаловать на молитву. Vous êtes les bienvenus à la prière. Приглашаю каждого. J'invite chacun d'entre vous. Amen. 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 Дать Богу славу. Amen. Боже, мы Acclamons pour le благодарим за Seigneur. эти финансы. Nous te remercions pour ces finances. Господь, спасибо Тебе, что Ты Seigneur, заботишься о церкви. merci que tu t'occupes de nous. Спасибо, Господь, Merci Seigneur что Ты нам даешь возможность, que tu nous donnes la possibilité, что у нас есть финансы, que nous avons les finances которыми мы также можем послужить. et que nous pouvons également servir avec. Научи нас Apprends-nous Seigneur, быть даятелями. aime ceux qui donnent. Научи нас Apprends-nous Seigneur, давать именно из любви, donner de l'amour. не из принуждения, но из-за любви к Тебе, Et c'est Господь. pas parce qu'on nous a forcé, mais par rapport à l'amour que nous avons envers toi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благословляем имя Nous Твое bénissons ton nom. во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Слава Богу, пусть Бог благословит нас всех Gloire à с Dieu. миром Que le Божьим. Seigneur nous bénisse tous Слава Богу. avec la paix du Christ. It's yours, it's yours, it's yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory.
glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory is yours, is yours, is yours. All of the glory, all of the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you all of things, and to you all of things, you deserve the glory. Свой путь мне яви, и пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но твоего уверования.